Лопнуло терпение. Один из врачей столичной службы скорой помощи обратился в прокуратуру с требованием разобраться, почему на бумаге кареты скорой помощи оснащены всем необходимым, а в реальности оказывать помощь нечем. Даже перевозка больных и та превратилась в настоящее испытание. Подробнее Алла Матюшок. Он, так сказать, я не знаю, послевоенный, довоенный. Это аппарат искусственной вентиляции легких. Тут есть один баллон с азотом, один с кислородом. Бывает так, что он может раздуть легкие очень сильно. У моих коллег было такие случаи. Или наоборот, работать как отсос. То есть абсолютно не пред, не предугадать перестал дышать, остановилось сердце, больного не спасти. Ни дефибриллятора, ни эндотрахиальной трубки, даже ларингоскопа для обследования гортани нет, говорит врач одной из киевских бригад скорой помощи. Николай Курьянов показывает список, чем должна быть оборудована машина. То, что есть, обведено кружочком. Таких автомобилей, говорят врачи, на станции большинство. Медики не выдержали и написали в прокуратуру с просьбой разобраться, почему состояние столичной скорой столь плачевно. Они думают, что я буду на посаде лекаря рахуватись, виконувати роботу навіть людини, яка штовхає машини, які глохнуть. Еще одно испытание и для медиков, и для пациентов – дорога в медицинское заведение. В этой карете скорой помощи должны спасать жизни людей. На все свои усилия врач тратит на то, чтобы удержать пациента а и самому не упасть. Здесь так трясет и бросает, что даже здоровому человеку становится плохо. Водители говорят, «Газель» – еще не худший вариант. Когда из розовых машин переделываются в скорую помощь, это уже не скорая помощь. Самый худший это фениксы наши, труповоз. А вот в столичном управлении здравоохранения не понимают, почему врачи возмущаются. Убеждают, все кареты киевской скорой помощи оборудованы надлежащим образом. Если аппараты старые, значит не на что поменять. Машины разваливаются, будут деньги, купят новые. Я говорю, с обеспечением, обладанием и медикаментами, наикраще в Украине. Крапка Но ви прийшли. Знайшли саму найгіршу машину. Він не повинен був виїжджати, якщо в нього не було, як ви говорите, половину обладнання і половину медикаментів. В этом випадку, говорять в правсоюзі київських медиків около 50 таких газелей сьогодні не должны були виїжджати на маршрут. А це майже половина парка київських скорих. Лікар має право говорити правду. На жаль, останнім часом лікарі правду не кажуть. Тепер прокуратура нехай перевірить ці факти, якщо вони будуть відповідати дійсності, значить хтось необхідно, щоб хтось поніс за це відповідальність. Оборудование, финансирование и модернизация – это три кита медицины, говорят медики. Многие поддерживают своего коллегу, который обратился в правоохранительные органы. В прокуратуре нам сообщили, уже отправили дело на проверку в Главное управление здравоохранения Киева. Руководство скорой тоже начало свое расследование. Пока сюжет готовился к эфиру, врача Николая Курьянова обязали написать три объяснительных, почему спасал больных ненадлежащим образом. Алла Матюшок, Сергей Килимник, подробности телеканал Интер.